Добрый вечер. На АТР, как обычно в пятницу вечером, Музмыслар, и мы ее ведущие, Наджи Феми и Осман Пашаев. А наш сегодняшний гость Бахти, или Бахтияр, который запретил нам называть его рэп-исполнителем, просто певцом или артистом. Добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Как настроение? Хорошее настроение. У меня всегда хорошее настроение. Это ваш был первый концерт в Крыму, да? Да, первый концерт в Крыму, но уже в третий раз в Украине. Так что вот, так вот. 2 раза были уже в ноябре в Украине, в Харькове и в Одессе. Как встречали вас? Везде, ну, публика вообще, ну, у нас везде хорошая публика, в принципе, на Украине прям, можно сказать, что особо фанатичные прям. Серьезно? Серьезно, да, прям особо. Наверное, больше девушек все-таки. Ну, у нас всегда больше девушек. Кстати, в Украине как раз таки больше парней, чем где-либо, то есть процентов до 25 доходит. Из тех, которые ходят на концерты ваши? Да, то есть процентов 25 парней, а в остальных местах процентов 10 парней. То есть это девичий рэп? Ну, это не рэп, скажем так. В принципе, ну, это музыка, которую я пишу, то есть как... Но вы как-то ее сами обозначаете в какие-то рамки? Музыка для души. Музыка души. Да, мы так ее называем. Ну, вы знаете, вот тексты ваших песен — это просто сериалы. Да, это действительно сериалы. Вот, к примеру, песня про парня, который встречался с девушкой, затем они расстались. Исчез, потом прошло 10 лет, она получила письмо. Нет, сначала она попала в больницу с нервным срывом, потом она удачно вышла замуж, ребенку 5 лет, и она получила письмо, а он ее, оказывается, не обманул, Ой, как было в начале. он был болен, да. Раком. Ну, просто это... Я рыдала. Мексика. Эта песня, ну, вам неожиданно стала популярной, хотя ни клипа, никакой поддержки к ней не было. Вообще не хотел эту песню выпускать, если честно, там друзья кто говорили. Честно, я эту песню как-то после того, как она пошла... 10 лет спустя, да? После того, как 10 лет спустя песня ушла в народ, я ее как-то не полюбил. Хотя, ну, как бы, может, это будет звучать как-то громко, нескромно, но я люблю свое творчество, потому что я считаю, что если человек пишет то, что ему нравится, а это он должен писать то, что ему нравится, то есть он должен быть искренним, настоящим. Если он настоящий, он пишет ту музыку, которая ему нравится. А если он пишет то, что нравится, ему будет нравиться его музыка. Вот, соответственно, я написал эту песню, вложив в нее какой-то определенный смысл, а люди поняли ее не так. То есть они приняли это как за какую-то слезовыжималку, за песню, под которую можно поплакаться, да, а не сделать для себя какие-то выводы, соответственно, и как-то у меня прям апатия к ней возникла. То есть вот не такой, вы не слезоточивый? Я? Нет. Ну, не совсем. Ну, может быть, по-доброму. Я всегда читала комментарии под вашими песнями, ну, очень много из серии «Я так плакала», «Эта песня развернула мне, свернула душу». Ну, вот правда. Ну, в основном, почему, скажем так, в основном аудитория наша — это старшие классы, да, или начальные вот курсы. И это всегда было так. Ну, недавно стала как-то расширяться аудитория, то есть на концертах стали появляться люди как старше, то есть там до 30 лет, так и младше, то есть 11-12 лет. И вот эти школьники, они как-то вот, ну, видимо, еще не совсем правильно понимают, да, то есть... И, может, возраст такой, когда хочется поплакать. Прежде чем дальше продолжить обсуждать ваши песни, мы им посвятим какую-то часть программы. Вы москвич, да? Ну, скажем так, да. Вы родились в Москве? Да, родился в Москве. Вы москвич, но вы москвич азербайджанского происхождения, да? Вот правильно? Ну, я азербайджанец. Вы азербайджанец. Да. Вот. И то есть это ваше творчество, это не где-то вы сидели там где-то в горах Азербайджана, да, и прорвались, да, вот как рэпер, который вы вполне такой коммерческий певец, да, который рассчитывает на какую аудиторию, или ваш продюсер, на кого, у кого выжать слезу, как писать, что писать. Есть это? Или... Если позволите, я вас 4 раза исправлю. Я не рэпер. Вот, я не считаю себя рэпером, я не загоняю себя в какие-то рамки. Во-вторых, у меня нет продюсера, я сам себе продюсер, у меня есть команда, которая работает, и главный в этой команде, то есть я собрал вокруг себя команду. Ну, то есть это, я даже не скажу, что главный начальник, скажу, ну, как лидер, да, то есть человек, который, вокруг которого все это, соответственно... Вы не продюсерский проект, вы нанимаете людей, которые работают. Нет, я не проект, я занимаюсь творчеством. В-третьих, мы не пытаемся выжить у кого-то слезу, там, да, и мы не коммерческий проект. Я занимаюсь творчеством, когда я пишу песни, я выключаю все, то есть я пишу то, что я хочу, и я не выжимаю из себя никогда песни. Во мне есть предпринимательская жилка, я всегда зарабатывал, всегда, у меня с 12 лет домой какую-то копейку. А как зарабатывали? Торговал в переходе, грузил фуры, таскал мешки. Ну, что мог делать, где брали, то и делал. То есть
жил в общежитии, и надо было как-то А крутиться. когда творчество начало приносить деньги? Приносить деньги? Ну, это такой очень щекотливый вопрос. честно. Первый гонорар я получил, ну, меньше, чем полгода назад. Серьезно? То есть это вот такой очень короткий период вашего взлета? Да, это как-то вот произошло неожиданно. Но нельзя сказать, что у нас не зациклено все на деньгах. То есть мы, опять-таки, мы занимаемся творчеством. Я пишу песни. И если люди хотят услышать, если они привозят, мы не навязываем. Допустим, многие артисты работают там, звонят, ну, сами созваниваются с организаторами, предлагают. Мы никогда вообще себя не предлагали. Когда у нас встал вопрос, что как бы строить именно стратегию концертную, да, я поставил четкую задачу. Мы не работаем на исходящее. Если нам звонят, нас приглашают, мы приезжаем. Мы сами не навязываемся. Так было с музыкой, так было с концертами, и так будет всегда. Потому что заработать денег я везде смогу, и как бы это деньги не являются для меня какой-то ценностью. То есть это лишь средство там, для выживания, да, какое-то. Сколько вам лет, Бахтияр? 23. Вы закончили что-то? Вы учились? Да, у меня 2 красных диплома. Да, вы что? Каких? Но у меня среднее юридическое образование и высшая судебная экспертиза. Угу. Да. И То есть что? так, то есть вы носите Нет, погоны? Нет. Но я еще учусь сейчас. Я считаю, что всю жизнь надо учиться. Я еще получаю высшее образование сейчас. Хочу, вот, чтобы юридическое у меня было все-таки высшее. Вот. Ну, я хотел служить, я поступил в Московский университет МВД России на факультет подготовки экспертов-криминалистов в 2006 году. Причем я поступал на 2 года. В 2005 я пробовал, у меня не получилось. Откуда это? Откуда? Просто Вы захотелось. человек творческий, тут юриспруденция, тут Я не криминалистика. Творчество, я бы не ушел в творчество, я бы не сидел бы сейчас здесь, если бы у меня все получилось бы со службой. Дело в том, что мы просто сняли клип какой-то, который, ну, мы действительно его год снимали. В перерывах между гулянками, между работой, между спортом, между учебой, службой. Это вот «Ты меня не стоишь»? Да, мы его целый год снимали. Причем у нас была только камера, все, мы на руках ходили, там на фотоаппарат снимали. Я когда увидел количество просмотров в Ютубе под «Ты меня не стоишь», по-моему, 8 8 миллионов. миллионов просмотров на дело, Ютубе. Я так сначала тоже, у меня возник вопрос, это как делалось вообще? Мы не поняли, что произошло вообще. То есть если это должен был, и, например, сразу сопоставляешь, думаешь, 8 миллионов живет в Азербайджане. Может, каждый азербайджанец, включая маленького ребенка, на отдельном компьютере с отдельным IP должен был проголосовать. 1,5% просмотров по статистике этого клипа прошли с Азербайджана. То есть вас там любят? 1,5%. Ну, я иронизирую. Конечно, это в YouTube не накручивается. То есть, либо это бюджет накруток будет больше, чем сам эффект от этого. Конечно. Вы ожидали вообще, я не могу ответить на этот вопрос. Меня очень постоянно спрашивают, как. Я не знаю, как. Ну, видимо, так вот как-то сложилось. То есть мы выложили этот клип, и причем разговор был такой, сидим с ребятами, обсуждаем, ну что, давайте выложим его где-нибудь, ну давай. А как думаете, сколько просмотров будет у меня? Я так набрал смелости и говорю, ну 30 тысяч будет у нас. Все такие, да ты что, погнал? Не, 30 тысяч. А за какое время? Я говорю, ну за 3 месяца. Они говорят, ну за 3 месяца будет, да. А давайте, если будут спрашивать, будем говорить 15 тысяч. Я говорю, а зачем? Ну чтобы потом у нас будет 30 тысяч, мы будем говорить, вот, а мы рассчитывали на 15, а у нас аж 30 тысяч просмотров. С такими мыслями мы выложили вечером клип. Утром я проснулся, я как раз проходил практику. На YouTube захожу, смотрю, 12 тысяч просмотров, не понял, считаю цифры. Это сутки, Это ночь. сутки. Нет, это сутки, это ночь. Считаю просмотры, ничего себе, думаю. Пишу То смс. есть слава обрушилась на вас вообще внезапно. Да, пишу смс к режиссеру, говорю, слушай, у нас 12 тысяч просмотров, говорю, глючит. Он говорит, это утром рано было, он спал себе допоздна, он раздолбаем его, разгильдяй. Вечером он просыпается, пишет мне смс, слушай, у нас не 12 тысяч. Я говорю, ну, наверное, глюк какой-то произошел там. Он говорит, у нас 38 тысяч вечером. Я говорю, да ладно. Миллиона когда достигли? 20 дней. 22 миллиона. И да, у нас стабильно 50 тысяч просмотров несколько месяцев держалось. И по сей день 30 тысяч просмотров в сутки. То есть каждый день 50 тысяч падало, сейчас 30 тысяч просмотров падает. То есть и никакая компания не занималась промо на социальных сетях или ничем таким? Ничего, вот это абсолютно. просто выложено было в YouTube и все, и Более забыто. того, мы выложили в начале февраля, и вот в конце января я вот стал проходить практику преддипломную. И практика длилась 4 месяца, то есть до середины мая где-то. И практика 2 километра от моего дома. И я туда ходил пешком, туда-обратно, и вообще ничем больше не занимался. Писал диплом, писал экспертизы и учился вот 4 месяца. И не выходил, вот от дома отходил на 2 километра утром, затемно, и вечером затемно возвращался.
И когда после этого я как-то вышел, там, в какой-то торговый центр поехал, я обалдел, ко мне все начали подлетать, просить автографы. Я... Вот у нас слова, что-то щелкнуло там я внутри, не, нет? не, Не было такого? Корона там на голове стала расти. Вот после этого грандиозного такого успеха с этим клипом, действительно грандиозный, потому что я редко у кого видел. Он там после смерти Майкла Джексона у него там клипы миллионы там не, ну получали, на да? Западе Вот. у многих, на Западе, вот у Джастина Бибера 500 000 просмотров, пожалуйста. Ну, есть куда Мы говорим стремиться. о том, в короткие сроки достижения таких вещей. То Ну, есть, можно это- сказать, что это короткий срок, а можно сказать, что 5 лет назад записал, 6 лет назад записал первую песню. То есть можно и так А сказать. вы себя считаете каким-то новым явлением в российском шоу-бизе? Да Вот без шоу-бизнес. Я продюсера, вообще- выложил на YouTube. Я не такой считаю вообще себя мальчик. каким-то шоу-бизнесом. Я просто пишу песни, честно. Пока оно есть, пока могу там ездить, там, заниматься любимым делом. То есть Да? вы не вне шоу-бизнеса? То Я- есть я вы- не Вы не зациклены. общаетесь там с тусовкой какой-то? Скажем, скажем так, Тимати. я если общаюсь с исполнителями, с артистами, я общаюсь с ними как с людьми. То есть у меня есть вот, хорошо дружим там с Бианкой, дружим с Ацурой, со Стасом, хорошо дружим, да. То есть, ну, эта дружба, вот я недавно болел, они, ну, приехали там, все там апельсинов привезли, фруктов. То есть, ну, а как же такое общение. фан-клуб, как же все эти многочисленные поклонницы? Даже вот мои сотрудники Радио Мейдан, они Тем, которым до состоят, 20, да? да, они состоят в ваших фан-группах. Дело в том, что ну, меня всегда воспитывали открытым человеком, то есть доброжелательным, то есть помогать всем и быть открытым для всех, чтобы... Вот мне говорили, давай людям фору всегда, вот пусть для себя все будут хорошие, а если он тебя подведет, вот пусть он тогда уходит только в минус. Но в творчестве, в творчестве я эгоист, то есть такой некий творческий тогда. эгоизм мне присущ. Я считаю, что если я пишу то, что я хочу писать. Если мне говорят, напиши песню, у меня друзья говорят, напиши мне свадьбу, напиши мне песню. Я говорю, не буду писать я тебе песню. То есть, я говорю, Не я обижаются? хочу. Ну пусть обижаются. Если они считают, что я должен там написать им песню на свадьбу или на день рождения, ну, если я захочу, я напишу это сам, пусть это будет мой порыв. Но с другой стороны, почему у меня много песен грустных? И когда у меня хорошее настроение, оно у меня почти всегда хорошее настроение, я делюсь им с близкими людьми, с родными. Я не считаю, что... Мне жалко использовать хорошее настроение для того, чтобы написать песню. Но все-таки. А мне кажется, что вот тексты такие, если послушать, получается, вы как-то там обижены. Текст обиженного парня такого, Ну, нет? Ты меня не стоишь, любви достойна только мама, даже на Ну, вашей кстати, а любви футболке. достойна только мама. Ну, нет. Каждая песня, помимо чувств, это эмоция. То есть эмоция, она посещает тебя в какой-то момент, и она уходит. И когда она тебя посетила, ты выплеснул это в песню. И это осталось как отметка в ежедневнике, да. То есть вот тогда у меня было такое То есть настроение. песня — это ваш блог такой вот, да? Можно сказать и так. Дело в том, что я могу, конечно, сказать, что вот, там, я там сформировавшийся человек. Я считаю, что люди, как век живи, век учись, и люди всегда меняются, до конца дней своих меняются. И я тоже ничем не отличаюсь от других людей, тоже меняюсь. Если я вчера считал, что любви достойна только мама, а сегодня я пишу песню там о светлой любви, там. То есть был такой момент, когда вы посчитали, такой что момент. вот давно? Ну, расскажите, что там на рассказать? сердце? Ну, сейчас вообще ничего. Я вот говорю всем, никто не верит, только друзья знают, что у меня вообще пустота какая-то в жизни, то есть в этом плане отношений. Там. Ну, ничего нет вообще, то есть меня ни прошлое не цепляет, там, ни будущее. То есть пустота какая-то, и все. И настоящего нет. Нет настоящего. Ну, значит, в плане отношений. не То есть- творческое тогда настроение совсем, да? Не, А почему где же, да, творческое? черпать вдохновение для текстов? Я не Откуда черпаю. эмоции? Так я не черпаю этого. Я часто спрашивают, в чем твое вдохновение, как ты там, где муза? Я как-то задумался, а в чем мое вдохновение? А где муза? А как она приходит? И я понял, что мне не надо знать, как она приходит, эта муза. Потому что если я буду знать, как она приходит, я смогу ее вызывать. Это будет уже не искренне, это будет не настоящее. И надо, пусть она вот как пришла, написала, не приходит. Не пришла. Слушайте, Бахтияр, ну а как вы вызываете музу, которая вам позволяет использовать нецензурную лексику в ваших текстах? Я Ведь не есть? использую. Я не нашел, кстати. У меня нету ни одного. Нету? Нет. То есть Ну, а вообще, нет, а- Абсолютно А вообще вот абсолютно для литературно всё. вы не считаете себя рэпером, но для людей, которые читают рэп, Я не читаю. То есть Я вы не как слушаю бы... рэп. ваше Вы не наблюдение, слушаете да. даже рэп, Вы не да? слушаете других Нет, я рэперов? могу вам плеерса. Тимати для вас не кумир, не Ну, не Тимати идеал? не Для рэп, меня нет наверное, да? кумиров, я не хочу быть для кого-то кумиром. Нельзя создавать себе кумиров. Может там для тебя быть какой-то человек, там, тем, на кого можно примерно равняться. Я да? вас перебью, давайте тогда поговорим. Вы радикально... одно дело сказать, что я не рэпер,
А другое дело сказать, что я даже не слушаю рэп, хотя ваше творчество было похоже к этому. То есть Был вы речитатив. негативно относитесь к рэпу, да? Нет, абсолютно нет. У меня есть много друзей рэперов, и есть... Не, я слушаю некоторые песни, есть, которые я слушаю. То есть именно песни какие-то есть, хорошие песни. То есть, Кого, я не отношу музыку, там, которую я люблю, или свою музыку к какому-то жанру. Если мне нравится песня, я ее слушаю. Мне независимо от того, рок, это рэп, попса, там, или как. Ну хорошо, не кумиры. Вот на что для вас ориентир вот качественной музыки, да, вот сегодня производить? Почему к музыке применять понятие продукта, качества? Это же не продукт, это что-то... А как мерить? А как мерить, да, как именно? Мерьте душевностью, искренностью, тем, насколько она настоящая музыка. Ну, когда музыка превращается в продукт, это превращается вот то, что сейчас называют шоу-бизнес, то есть поющие трусы. Песни «Ты меня не стоишь», «Любви достойна только мама», песни «Ты мое, я твое», все песни, которые выстрелили 10 лет спустя, они записаны в комнате без шумоизоляции, посередине которой стоит микрофон. Этим песням 10 лет? Почему 10 лет? Вот, Нет. Песня называется «Спустя 10 лет». Да, извините. Они записаны в комнате, просто в комнате, в съемной квартире в Москве у моего друга, где посередине комнаты стоит микрофон, и мы записываем это по обычной ПК. Хорошо, вы все Я вот уходите от имен. сижу и думаю, Хорошо, в чем подвох? Искренне. Вот кто еще искренне? Люди почему-то не верят, что можно быть настоящим. Нет, почему? Мы верим. Вот кто еще искренен, кроме вас тогда? Вот. Чья искренность вам близка? Я не хочу никого судить. Я не говорю, что я там прямо искренне. Нет, я же не говорю вам, кто не искренен. Да? Вот, я спрашиваю, кто на ваш взгляд... Вот многие говорят там, да, вот вы уже дважды, по-моему, упомянули Тимати, да, многие говорят, что вот он не искренний. А я считаю, что его намного более искренним, там, да, настоящим, чем большинство других исполнителей, чем некоторых других исполнителей. Потому что, знаете, он живет, допустим, красиво, да, то есть, как он считает. То есть, для него есть приоритет какой-то. И он поет там в своих песнях о своей жизни. То есть, если он живет клубами, если он живет тусовками, если он живет деньгами, машинами, он об этом и поет. Я считаю, что пусть он будет лучше об этом петь, чем он будет петь там об улицах, там, да, о том, как бедно жить там. То есть он поет о своей жизни. Это же социальная тематика, это честно, наверное, это более честно. Да? Вот, Ну, вообще, по-моему, рэп это такой вот более социальная, да, музыка? По-моему, там 69 и Вис Виталис, да, вот то, что вот рэп такой русский, вот они поют там Вис Виталис, да, вот про белые гетто, да, про безработицу, про какую-то вот такую безнадегу, то, что он делал черный рэп, да, в Америке. Но... Я всегда хотел заниматься музыкой, но у меня никогда не было возможности ходить в музыкальную школу, записаться на вокал. У вас нет музыкального образования? Нету. Потому что когда у нас была возможность кому-то пойти, у меня 2 сестры родные, в музыкальную школу, пошла старшая сестра, потом второй момент пошла младшая сестра на фортепиано, а я не ходил. Я хотел всегда играть на гитаре, там что-то. А родители сказали, мальчику не нужно? Не, родители не говорили ничего. Или средств не было в семье? Средства. Я как бы всегда уступал там сестрам, да, и хотел всегда. И когда я решил, что я хочу музыкой заниматься, я понял, что не умею петь. Я думаю, вот, надо, может, рэп почитать, там, да, там, это же проще речитатив. То есть начал с речитатива. И потихоньку, у меня много мелодических мотивов в каких-то песнях, то есть там какая-то такие мелодизмы. Сейчас у меня есть возможность, сейчас я занимаюсь вокалом, да, хожу, там, нанял преподавателя там хорошего, и занимаюсь, изучаю, там, то есть... Я считаю, что никогда не поздно. И мне нравится... Я вообще, скажем так, обожаю музыку. Вообще обожаю Шаде. Наконец-то. Я слушаю ее просто перед сном, там, постоянно, днями. Для меня это, просто вот эталон музыки, да. Мне нравится вот альбом, вот Адель открыла для себя недавно, Рокс, там, Queen. То есть это все мое, я могу это слушать бесконечно, и мне это очень близко. Но все-таки, смотрите, насчет ваших текстов, да, я хочу вот вернуться к музыке. У нас есть вопрос от редактора музыкальной программы телеканала. И вот вы сказали, что вы не используете нецензурной лексики. Да. Но вот скажите, вот фраза такая одной из ваших песен. «Я зову тебя котенком, а должен...» И дальше «пи». Почему пи? Это, во-первых, это литературное абсолютно выражение. Да, но это как бы ваше... Хорошо. Это ваше такое отношение к девушкам? Вы так называете? Это в тот момент эмоция. Эта песня была написана в 2009 году, то есть 3 года тому назад. Не 3 года, в конце 2009 года, да? Чуть больше, чем 2 года назад. Она была написана, и как бы я, когда записывал свои песни, никогда не думал, что я их кому-то покажу вообще. То есть последний, то есть именно
если вернуться к началу, вообще, я записал когда-то, когда мне было 17 лет, альбом, и его выпустили и так далее, он проводился в продаже. Но у меня была... То есть было бы такой опыт? Да, у меня была какая-то корона, я хотел там стать звездой и так далее, а потом понял, что это не мое, и я ушел в службу и думаю, никогда там не буду музыкой заниматься. Потом все равно притянуло, я записывал песни, никуда их не девал, не выкладывал. И друзья слушали, скидывали флешки, там, плееры, и они закачивали уже социальные сети разные. И я уже оттуда пошло все. Когда это все пошло, первое, что я сделал, когда я понял, что уже песни расходятся, я удалил фотографии своих социальных сетей. Я не хотел просто быть для людей мордашкой, да, я хотел быть голосом. Думаю, если бы они любят песню, то пусть они любят песни. Но потом я столкнулся с тем, что некоторые недобросовестные люди, они стали себя выдавать за меня почему-то. То есть, вот, и после этого уже... Такой себе ласковый май, да? Ну, типа того. Нет гастролирующих бахти постоянно. Может, целевая аудитория примерно та же, что была, да, у Ласкового мая 30 лет назад? Да. Видимо, эта ниша, она была такая не занята. Опять-таки, эти же искренние, наивные песни. Ну, понятие вообще целевая аудитория, она как-то звучит... Тоже мало-экономически звучит, да? Да, но она как-то, ну, я не нацеливаюсь. Я не нацеливаюсь, я пишу. Честно, вот я записал песню, да, вот я записываю альбом, я месяца 2-3 хожу, слушаю его. Вот и мне как-то порой даже ревностно как-то отдавать это кому-то слушать, там, ставить. Думаю, ну вот это же мое. И вот так же с песней ты меня не стоишь, то есть оно как-то вот случайно пошло. И люди, которые посещают концерты, они не дадут соврать, что в принципе, это вот в этой песне есть это слово, и в другой еще песне есть. И никогда эти песни не исполняются. То есть, когда идет живой... Хотя люди любят песни, они кричат... Я молчу в эти моменты, но они кричат. Эти слова подкрикивают сами. То есть, ну... Бахтияр, а вот то, что в Азербайджане накладывает, это какое-то иногда ограничение вот там со стороны родственников или знакомых каких-то, или вообще просто соотечественников, которые, ну что ты типа там поешь, что это как-то не в национальных традициях. Да, почему не по-азербайджански? Не, ну говорят, когда будут песни на азербайджанском, когда будет песня. А будут? Ну, я пишу на всем, что знаю, пытаюсь там и на... А что еще говорят? Ну, а спойте фрагмент на азербайджанском. Я не знаю наизусть, я свои песни не помню, если честно, даже большинство. Ну, 2 строчки. Нет. И что говорят? Говорят, ну, они гордятся, конечно. Сначала, там, когда я там только давным-давно начинал, все такие, ой, да что это там, музыка, да, у тебя не получится. Там, то есть, а потом сейчас гордятся, звонят, о, привет, там, как дела, там, сразу вспомнили все. Вот в Баку в этом году будет Евровидение, да? Вот ваши соотечественники Эл и Ники стали победителями прошлого года. Вот к их творчеству как относитесь? Ну, я не знаю их творчество, я эту песню слышал только и все. Я по одной песне, как судить человека по одной песне? То есть можно там, это как судить человека... Взять, позвонить Эллу и Нике и сказать, да, так, привет, братья азербайджанцы и сестры, давайте знакомиться. Дело в том, что... давайте, там, трио запишем. У нас, допустим, у меня есть совместные песни, да, с разными исполнителями, но в большинстве своем, не говорю о всех песнях, это песни с людьми, с которыми я общаюсь, то есть мы познакомились, сдружились, и, то есть, ходили в кино, в кафе, там, что-то у нас уже есть общее, и мы такие, вот давай что-нибудь запишем. То есть человеческий фактор важнее, он впереди всего. Бахти, давайте вот вы с нами познакомились, давайте с нами запишем. Ну, сходим в кино, потом запишем. Бахтияр, ну вот, хоть это, опять подчеркиваем, вы говорите, это не рэп, но назовем в вашем творчестве особых вокальных данных, по-моему, не нужно, да, вот там... Ну, в том, что вы слышали, да. Там нужна, как вы говорите, искренность, а нужна ли поэзия там? Ну вот поэтический ряд важен, и что для вас поэзия? Вот. Поэтический, в смысле... Но рэп это все-таки такая, ну, неправильная есть его расшифровка, Radical American Poetry, да, это такая неправильная расшифровка. Что это тексты, это поэзия, как в принципе в рок-музыке. А в вашем случае... Дело в том, что я... Ну, абсолютно. Я не считаю, что я должен сесть там и изучить, как это правильно делать. Вот представьте, что вы хотите там приготовить себе еду, да, что-то покушать. И вы... То есть я буду делать ее искренне, но не знаю как, да? Нет. И вы хотите себе приготовить яичницу. Вы же не залезаете в Википедию, чтобы узнать, сколько ее там именно держать на огне. Ваше творчество это близко к яичнице. Это несложное итальянское блюдо, да, в котором надо... Это то, как я вижу, как я хочу, так и пишу. Мне все равно, что думают люди об этом. Что думают, да, как бы сказать, что абсолютно меня там это не трогает, значит слукавить, да. Конечно, ты как-то реагируешь, там, неприятно, критика какая-то, неприятно там. Но, с другой стороны, ты понимаешь, что на что-то всем не угодишь, во-первых. Во-вторых, главное угодить себе. Если ты угодишь себе, как минимум один человек будет доволен, ты сам. Вы настолько самодостаточны, я думаю, вам 23 года, но у вас вот, вы именно самодостаточны. Да. Это откуда вы? Родители привили? Да. И кто они? Кто родители? Родители? Люди. Отлично. Настоящие люди.
Настоящий. Чем занимаются настоящие Отец у меня люди? благодетельный человек, они верующие люди, то есть я воспитывался всегда вот именно вот как правильно, да, там, быть честным перед собой, перед близкими, перед Богом, перед людьми. А вы соблюдающий мусульманин? Я, ну скажем так, я не курю, не пью, не употребляю ничего, я не обманываю людей, я ем свой хлеб и помогаю людям, всем, кому могу помочь, стараюсь это делать. И я это говорю не потому, что я там хочу это сказать, потому что вы спросили, да, то есть если я что-то делаю, я делаю не для того, чтобы это потом сказать. Вот «Спасибо, отец» есть такая песня, да, ваша? Ну, есть, она называется «Воспитание», ну, да, есть такое. Маме ничего не посвящали еще. Любви достойна только мама, даже футболка. Ну там, скорее всего, с девушкой было связано. Есть песня «Слезы матерей», допустим, да, очень много песен про маму. Почему? Есть песня про детдомовских детей тоже, там, это про тоже маму. слышали. Да, слышали. То есть социальная тематика все есть, так присутствует. Ну, это меня зацепило, я об этом написал. Вы можете это назвать социальной тематикой, можете назвать конъюнктурщиной, можете чем угодно. Я считаю, как вы называете? Слезовыжималка мы Мы не будем теми журналистами, которые на ярлыки сейчас на вас навесят. Как вы это? Я никак не... Я пишу песни. Вот честно, я пишу песни. Вот мне абсолютно вот... Ну, называйте как хотите, вам нравится не это? Если вот послушали песни, если они вам не понравились, вы не будете их слушать, правильно? Если понравились, слушайте. Зачем вам узнать? Вы же не знаете, как горит там устройство лампочки, устройство холодильника, правильно? Вам же не обязательно, если вам нравится там ваш холодильник, знать, какой он марки, там, где он производится и так далее. Ну, также тут. Ну, а если остальные песни, да, вот мы не говорим о детдомовских детях, они вызывают какую-то эмоцию там личной жизни, то здесь надо как-то было проникнуться этой судьбой детдомовских детей, да, то есть вы не детдомовский ребенок, чтобы знать об этом, да, поэтому к этому надо как-то прийти, что-то должно произойти в жизни, да, ну, вот. Есть такое понятие, как умение сопереживать кому-то, то есть если я вижу что-то, я как бы, если это... Я не могу, бывает там, у меня в детстве было очень часто такое, там, да, я видел что-то, какую-то несправедливость, там. У меня обостренное чувство справедливости, во-первых, было всегда, именно поэтому я пошел в милицию, я думал, я буду там честным, там, полицейским, буду вот все, потому что... То есть приход в юриспруденцию был связан... Я хотел, прямо, я думал, я один там буду в поле воин и так далее. И я уверен, что у меня получилось бы, потому что если я за что-то брался, у меня всегда получалось. То есть вы были готовы пойти против системы? Более того, я когда пришел туда, я поступал 2 года туда принципиально, были сложности определенные. Вас не брали, потому что азербайджанец? Ну, я не знаю, какие у них были мотивы, но у меня было очень хорошее среднее образование, то есть в школе. И, ну, скажем так, первый год, когда я поступал, человек, который меня списывал, он сдал. Он списал мне половину изложения, ровно половину, и он сдал экзамен, а я не сдал. Но все равно я поступил туда. У меня были очень психологические, проводились психологические тестирования, и у меня были лучшие показатели вообще в потоке. И меня рекомендовали старшиной. В спецслужбы можно идти даже. Да? Рекомендовали старшиной поставить, но меня не поставили командиром. Сразу, да? И через год, все равно я стал командиром через год. И с младшим командиром, потом старшим командиром и так далее. Ну вот вы такой позитивный, вы такой мягкий, вы такой правильный. Как вы можете командовать людьми, когда надо проявлять силу, характер? Ну... Почему? Можно людьми командовать, да, можно им объяснить что-то. Ну, есть разные методы управления. Почему? Если ты, допустим, когда меня перевели, когда у нас в одном учебном взводе нескольких курсантов поймали наркоманов, отчислили их, и там сняли весь командирский состав, и было очень сложно именно очень сложные ребята учились в этом взводе, потому что, ну, кто-то там, у кого-то папа там богатый, у кого-то там папа генерал. То есть там, богатый да. папа, это сталкивались когда-нибудь с понятием черный? Конечно. Как часто? Ну, скажем, люди, с которыми не часто, вообще абсолютно не часто. Если в школе там, ну, в школе было как-то единицы, когда люди не понимают, то есть, а когда ты становишься постарше, уже общаешься с людьми, то есть, если ты общаешься с человеком, то ты же сам создаешь для него образ себя. И как бы я никогда, не то, что я старался, да, но я не считаю, что я мог бы там для себя, перед ними какой-то образ создать там черного. Ну что значит черный? Ну, о чем по Москве, вы как в той ходите? песне «Воспитание», потом всех по одному вылавливали, да? Как бы. Это было в деревне. В деревне. Да, это даже Вы было в по деревне. Москве передвигаетесь с документами? Нет. С паспортом? Ну паспорт у меня всегда с собой, как бы, но это скорее потому что, ну, просто необходимость какая-то. Но у меня не проверяют документы, нет.
Да. Ладно, нам ничего не споете, речитатив не почитаете. Вот по-азербайджански хоть что-то скажете? Нет. Хоть какие-то пожелания своим поклонницам? Вот поклонниц у вас Я считаю, много. что это будет неуважение к людям, которые меня не поймут. Почему? Как раз таки есть Как раз таки, люди, да, которые очень Давайте я поймут. какой-нибудь стишок прочитаю. Стишок? давайте. Давайте стишок. Сколько у меня есть времени? У вас есть время, на стишок есть. Мы еще не заканчиваем. Ну, а если я забуду слова? Ничего, ничего. Это прямой эфир. Хорошо, о чем вам стишок прочитать? Давайте, ладно, о любви. Так. Все сложно, хотя куда проще. Полуживое, полумертвое одно и то же. Полуправда то же самое, что полуложь, и ты потерян, пока живешь в полупрошлом. Бродил по улицам, по улочкам, я полуночник, я одиночка. Я полусвой и полутвой, но так как полутвой, то ты удвой все, что в тебе мое, ведь что мое, то и твое, то свой, сам не свой. Но когда под сердцем нож, уже не важно, как он там, нарочно, по неосторожности он там. И это так, и это факт, и это больно, но для тебя пустяк, и это тоже факт. Деревья, что богаты фруктами, склоняет голову. Я был богат тобою, оставаясь скромным, но ты с вырезом да ягодиц, я в полувере. Полусмотрелись и везде эти полумеры. Я полусчастлив, ты поучаствуй в моей жизни больше чуть. Звони там часто, пиши мне здравствуй по утрам, хотя бы через день. А если лень писать слова длиннее 6 букв, то просто здрасте. Или по праздникам поздравляй вкратце там. Дальше я запал. Прям Пушкин, полумелод, полукупец, полуподлец, полуневежда, полумудрец, но есть надежда, что станет полным наконец. Нет, это не про вас, это про... Ну, я понял, что-то из Пушкина. У нас есть время? Есть. Для Если у нас вопроса. есть время, нам режиссер говорит, что у нас 5 минут Отлично. еще есть. Ваш дуэт с Сюзанной Абдулла, она кирчанка, известная участница шоу «X-Factor». Вы спели песню «Любовь Америка». Да. Что торжественно вы спели кто? песню. Что, в чем вопрос? Я хочу спросить, кто кого прорекламировал в этой песне? Я не знаю. В этом проекте. Вы Ну, Сюзанну, либо Сюзанна с помощью я- вас. Или продюсеры Сюзанны вышли на вас и решили, Как это давайте получилось? сделаем черную музыку С чего вы СНГ. взяли, что продюсеры Сюзанны вышли на меня? Не знаю. Ну, в общем, просто родилась песня. Она не была записана для того, чтобы ее куда-то двигать. Просто мы здесь писали песню и все. Хорошо, как вы познакомились с этой исполнительницей? Ну, давайте сбежим эту тему. Ага. Это, наконец-то, мы Это нашли да. вопрос, который вам не Мне не нравится. нравится. На радио вас крутят. Нет, Почему? я не формат. Не формат для всех радиостанций. То есть, Ну, на региональных каких-то крутят, на федеральных нет. В принципе, региональные... На региональных крутят, да. Не обижает вас? То, что вы не формат. Подождите, если миллионы, там, сотни тысяч 8 есть, на миллионов десятки просмотров тысяч, на Ютубе, не и не формат, формат, да. Ну, не формат, да. На радио должно крутиться то, что... То есть, на радио на чем живет? На рекламе, правильно? Мгм. То есть, рекламируют там что-то, машины, там, квартиры, что-то еще там. То есть, на радио должна крутиться музыка такая, которая будет привлекать платежеспособную аудиторию. Мгм. Ну, люди, у нас аудитория такая, вот я говорил уже, какая аудитория. То есть, Ну, учитывая, что у вас только концерт, у вас плотный график достаточно по Да, мы по посмотрели СНГ. по мы карте, не очень, заморочим. Ну, да. очень плотно. Ну, То есть да. организаторы зарабатывают деньги на ваших концертах. Я не знаю, спросите у организатора. Кто-то зарабатывает, кто-то нет. У нас еще есть такая история, что очень много почему-то вот попадаемся начинающих. То есть у них раз первый привоз, они хотят кого-то привезти, они говорят, ну давайте Бахти привезем сразу. И привозят, и там какие-то неудачи, какие-то ошибки у них. А дорого стоит привезти Бахти? Нет, абсолютно недорого. Намного дешевле, чем Это остальное. коммерческая тайна. Ну, она обсуждается дело в пока? том, что... Она обсуждается не в прямом Да эфире, нет, наверное. есть команда большая, которая, то есть мы... Всё-таки команда пока, есть. Пока мы... Команда есть, конечно. Пока мы... Это цифра с 3, с 4, с 5 нулями Пока за мы концерт. просто писали песни, просто занимаясь каждый своим делом, я, допустим, работал, зарабатывал какие-то деньги, да, и я вообще не ездил на концерты, ездил там бесплатно выступать за символическую плату какую-то там, чтобы ребятам там Последние обидно не полгода было. на символическую, наверное, не ездите. Да? Ну почему? Если сравнивать со Стасом Михайловым, то это более чем символическая плата. Извини, Стас Михайлов, который номер 1, да, по гонорару. Сколько у него? Под миллионы, да? Там, Под 2, наверное. Под Это- 2, Ну, не знаю, я не А у люблю вас? считать чужие деньги. Ага. А у меня немного. Ну, я не знаю. Это не... Бахти через 10 лет. Где он? Спустя через 10 10 То есть лет. будете экспериментировать с музыкой? Я считаю, что любой творческий человек, он экспериментатор в первую очередь, потому что всегда пробует что-то новое, всегда надо, что-то новое изучать. Да, у нас следующий сингл будет более чем экспериментальный, и его вообще не поймут, мне кажется, люди, мои слушатели. Когда его ждать?
Ну, готов, песня готова, клип сняли, не понравился, снимаем второй И сейчас. вопрос от, опять же, девочек-поклонниц, когда следующий концерт и что вот, когда вас ждать здесь? Здесь, Это в Крыму? опять, да. Ну, в Керчь у вас есть город, по-моему. Керчь, да? Ну, туда приедем. 20... Боюсь собрать. Ну, вот 15-25 А на февраля. вечеринке ко Дню влюбленных это Я- не то, да? Это в это не Не, участвуете? День влюбленных еще в октябре месяце Махачкала заняли. То есть, так, Махачкала. Ой, нам уже несколько раз сказали, что программа подходит к концу. У нас много вопросов, которые мы вам Не успели с- задать, но- а зрителям мы напоминаем, что молодым зрителям не надо напоминать, тем, которым до 20, они все знают, что это Бахти, а вот тем, кто постарше, знаем, это был певец, исполнитель, который запрещает называть свою музыку рэпом, Бахтияр из Москвы, который Азербайджанец. бывший честный полицейский, несостоявшийся честный Несостоявшийся полицейский, полицейский. который свою музыку называет искренней, похожей на яичницу. Спасибо. Спасибо вам. Было очень приятно. Сау. Сау у нас. Сау.